Это ну что, тренировка, игра была, то есть можно считать товарищеская, но мы всегда настраиваемся на победу, то есть как официальные игры. Да, может под, ну, под, нагрузками чуть уставшие ребята, то есть получается чуть тяжеловато было играть. Ну, сделаем выводы и будем идти дальше. Есть, это команда, ну, то есть хоть третьего дивизиона, но наш выступает где-то все в чемпионате, то есть, ну, то есть подвижные, быстрые, хорошие ребята. Пошла контратака, прострелы, гол, то есть, ну, Пропустили, как бывает. Во втором тайме все же были моменты, ну, скажем так, не явные голевые, но были у Тео там. Чего ему не хватало для завершения атак? Сегодня не его день. Ну, забить гол, я думаю, не хватало. То есть моменты, как создавали, но ну, не очень много, можно так сказать. То есть больше контролировали мяч, но к воротам что-то не подходили. То есть, ну, не знаю, будем разбирать ошибки, будем тактику исправлять и будем работать дальше. Ну, тренерам виднее, то есть они дают по 45 минут сыграть и каждому игроку. То есть они знают и распределяют нагрузку равномерно. Ну, получается, то есть следующие игры, может, будет по 60 минут такое. То есть, а кто 30, ну, то есть, чтобы уже больше была нагрузка. То есть постепенно приводить себя в форму. В целом, что ты скажешь по поводу тренировочного процесса, как настроение в команде? Вчера были подкаты, мы видели такие, весьма жесткие. Ну как, тренировочный процесс, ну, форму набираем, то есть каждый год мы сюда приезжаем. То есть определенная работа, что в том году была, то есть и сегодня. То есть такая идет, и как бы ну, нагрузки на первом сборе надо они. То есть физическую форму набрать и как бы силовую подкаты на тренировках, как бы в обязательный момент какой да принципиальность. То рабочие моменты так получилось.